Добрий день, шановні друзі. Вітаємо вас на прес-конференції у футбольному клубу клубі Зірка сьогодні вона дещо така позачергова, яка була викликана останніми змінами в футбольному клубі Зірка ми щиро раді вас всіх привітати. Ну, скажу відверто, що давно конференц-зал футбольного клубу Зірка не збирав, скільки і відеокамер, і журналістів. Хочу представити учасників прес-конференції традиційно президент футбольного клубу зірка Максим Станіславович Березкін. Добрий день, тренер футбольного клубу зірка Даріо Друді. І ще один тренер футбольного клубу зірка Хавєр Бенавен Санчес. І наш перекладач Едгар. Чотири роки зірка йшла к. своей цели к выходу в премьер-лиге. В прошлом сезоне мы добились первого места в первой лиге, выполнили свою задачу, вышли в высшую лигу. Я прежде всего хочу поблагодарить предыдущий тренерский штаб во главе с Сергеем Дмитриевичем Лавриненко за то, что они добились выполнения поставленной задачи. Им огромное спасибо и огромное слова благодарности и уважения за эту проделанную работу. На сегодняшний момент, ну как и всегда в принципе, жизнь не стоит на месте. Футбольный клуб продолжает развиваться и перед нами вот с выходом в премьер-лигу открываются новые возможности, открываются новые горизонты как футбольные, так и в целом для клуба. С чем основной вопрос, конечно, с чем связана смена тренера? Почему? Как? Когда было принято решение? Я скажу таким образом, что решение было принято мной, оно было принято абсолютно осознанно. Мы к этому шли достаточно долго. Я не имел никакого морального права не дать Сергею Дмитриевичу Лавриненко возможность проявить себя и в премьер-лиге. Этот шанс он получил, он сыграл 4 игры. К сожалению, что-то не пошло, что-то не получилось. Я думаю, что футбольным экспертам в первую очередь судить, что и как. Безусловно, не хватило, не хватило опыта, но... Вы знаете, Ничего страшного я в этом не вижу. Ничего страшного не вижу. Наоборот, для того, чтобы ставить перед собой новые цели и новые задачи, ну вот нужен новый виток в истории клуба. И таким новым витком является сегодняшний главный тренер команды, которого я с удовольствием вам представляю, это Дарио Друри. Он сам уроженец Аргентины, долгий период времени работал в Италии, работал в Испании. Я думаю, что если вы зайдете на его страничку, вы увидите его карьерный путь, его карьерный рост. Ему 29 лет, это очень молодой возраст для тренера. Я бы так сказал, что, наверное, это для Украины это рекорд, это самый молодой тренер в истории Украины. И я надеюсь, что на этом его рекорды и достижения не закончатся, а он сможет показать, что невзирая на свой юный опыт, юный возраст как для тренера, у него огромный опыт и очень большой багаж знаний. Поэтому, безусловно, время рассудит и время покажет. Но я хочу, чтобы журналисты, общественность и болельщики, чтобы все знали в то, что я верю в Зирку, я верю в свою команду, я верю в то, что нас ждут, как говорится, великие дела. Время, безусловно, рассудит и покажет. И поэтому, ну вот без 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 лишних предисловий, я хочу передать Дарью слово. Добрый день всем. для <зывания> первую очередь, хочу поблагодарить. Да, Браво. Добрый день всем. Да, Браво. клуба, день всем. Да, Браво. Добрый Y estamos preparados para afrontar el reto y mejorar, de, eh, y mejorar la situación del, del equipo y situación del eh, solo prometo trabajo trabajo entrenar con 16 años a a 16 años Equipos equipo sub 12 sub 14 en España y a los 24 años empiezo a trabajar en Villarreal real en el equipo sub 21 como entrenador asistente y con 24 años hasta hasta este verano he estado trabajando из 24 лет и до сегодняшнего дня я продолжал работать как ассистент Марселино Гарсия Торал в Бильярре как ассистент Марселино Гарсия Торал в Бильярре Марселино Гарсия Торал в первом команде Бильярре относительно усиления Самое важное, что у нас есть на сегодняшний момент, то, что мы сохранили основной костяк футболистов, которые добились чемпионства в первой лиге. К сожалению, вот в летней межсезонье мы потеряли в качестве бойцов братьев Баранцов. Но все равно в летний, в летний период несколько новых игроков в зерку пришло. И сейчас у нас есть еще ну, практически две недели, 10 дней до закрытия трансферного окна. Я думаю, что... Я не думаю, я уверен, что еще будет усиление. И 3-4, я прошу заметить, высококлассных игрока будут представлены на следующей неделе. Ребят, я сторонник того, чтобы ставить высокие задачи, да, потенциально достижимые, а ни в коем случае идти от обратного. Ставить задачу не вылететь там или сохранить место в Премьер-лиге ⁇ неправильно поставленная задача. Да. Безусловно, мы, я понимаю, что Зирка новичок в Премьер-лиге, мы, мы не были здесь 12 или 13 лет. Безусловно, за это время многое поменялось, но тем не менее мы все видим реалии сегодняшнего украинского футбола и премьер-лиги в частности. Я думаю, что сейчас те клубы, которые представляют премьер-лигу, ну, скажем так, позволяют любой команде, даже перешедшей из первой лиги, позволяют играть в футбол, позволяют эм... Играть в свой футбол, в тот, который э, каждая команда хочет, был, на самом деле было бы желание. Поэтому, э, отвечая на ваш вопрос, <coughs> я скажу так, что задачи амбициозные ставим, э, но э, при этом э, остаемся реалистами, безусловно. El чтобы связать людей с Крапиницкой, чтобы добиться взаимосвязи болельщиков с командой. Чтобы команда была с этой идея игры чтобы они продолжали делать то, что чтобы они продолжали делать хорошо то, что не так делают хорошо. Mejor, sí, чтобы они продолжали улучшаться. И, eh, final, и eh, в итоге моя идея. Es que seamos un equipo respetado en toda Ucrania чтобы мы были уважаемым клубом yeah. В данный момент будет со мной работать Хави. артем артём останется тренером вратарей и est estamos мы de, eh, eh, сейчас смотрим eh, внутри клуба gente que subir de, de la al eh, людей которых мы можем поднять из, акаде, из академии в первую команду Para que nos del staff no, чтобы они нам помогли внутри трениров yeah. и ну у меня будет одно дополнение что <coughs> опять-таки на следующей неделе ну, то есть, когда это официально свершится, будет будет официальная информация от клуба. Но планируется привлечь в клуб нового спортивного директора. Я пока не буду разглашать его фамилию, но скажу скажу уже так, что в понедельник он должен быть в в Кировограде и там со вторника приступить уже к своим обязанностям. То есть, когда когда это свершится, ну, будет официальный пресс-релиз и я всех познакомлю с новым спортивным директором. Скажу одно, что это человек от футбола, это человек, который многого достиг в украинском футболе, который очень хорошо видит игроков и реально для клуба вот в плане и работы селекционной и работы по выстраиванию вертикали между первой командой и командами академии но ну, этот человек сможет сможет на хорошем уровне команде помочь. <плодица> Ah, bueno, pues nada, eh, Bueno, soy Javi Benavent, como ya os han comentado, soy el preparador físico del, del, del CIRCA, con, junto con Darío que está el entrenador y bueno, eh, yo antes de venir aquí, pues bueno, eh, he estado en el Villarreal, club de fútbol, en las categorías inferiores. y notado que desde el Villarreal en la academia? Vale, y estuve también dos temporadas en, en, el, en segunda división con el Sub-21. Y bueno, después de salir del Villarreal he estado en varios equipos en España. En, en, España. en, en categorías eh, inferiores a segunda división también. Y, y bueno, ya llevo unos 10 años de experiencia ya como preparador físico en Villarreal y en varios equipos. Y bueno, 10 años. Sí, 10. Y bueno, diré que, como, igual que Darío, pues que ya nos conocemos de haber coincidido en el Villarreal, pues muy entusiasmado con el nuevo reto y con muchas ganas de empezar nos a nos trabajar. La, la idea de juego del equipo es, es muy atractiva.

y hay que corregir detalles. Hay que ir a los detalles. Hay que en detalles. Si no, no es una revolución, revolución no sino que vamos a evolucionar lo que, es. que, lo que hacemos bien to, no, y corregir lo que no hacemos bien. Y vamos a tratar de ayudar a los jugadores a los individualmente, individualmente para que el colectivo mejore. Que Очень много Дарио есть лицензия, которая заверена ну вот испанским испанской футбольной организацией. Мы сейчас работаем над над ее ну как как это сказать, на депрувал, на ее подтверждение в Украине. После того, как эти формальные вопросы будут будут улажены, то вот рядом с надписью тренер будет дописано главный. То есть это чисто формальный вопрос. Ну, Саша, да, все, все надо делать поступательно, то есть разберемся сейчас ситуация с первой командой, потом Ю-21, Ю-19, Академия, безусловно, вот, оно вот и Дарио уже упомянул о том, что сейчас он пересматривает все кадры тренерские, в первую очередь, которые есть у нас в Академии, чтобы, может быть, кого-то привлечь и как помощника к первой команде, ну, то есть, Пока, пока на сегодняшний момент все на месте, никого нового мы не приглашаем. С Сергеем Дмитриевичем он попросил небольшую паузу сейчас, ну, скажем так, морально, наверное, в первую очередь отдохнуть от того груза, который на него навалился. Вот, а потом, ну, как, когда, когда он будет готов, безусловно, мы сядем и пообщаемся о его дальнейшей судьбе. Почему на испанском векторе? Потому что на сегодняшний момент, ну вот я лично считаю, что испанский футбол это ну, лучший, лучший футбол в мире. Они очень сильно продвинулись последние несколько лет, последние пять лет наверное, так же, как и немцы, но все-таки более успешно, я считаю, в технологиях и в методиках тренировок, в тактических постановках, в анализе ошибок, в анализе сильных сторон. Поэтому, поэтому выбор в первую очередь вот, за теми веяниями, которые Испания сейчас показывает всему миру. То есть вот этим в первую очередь продиктовано решение. По поводу переговоров с другими потенциальными кандидатами. Да, я не буду скрывать, тем более, что уже они выступали, в, выступали публично, выступали в прессе, давали свои комментарии. Ну и я и не делаю из этого секрета. Да, был, были переговоры с тренерским штабом во главе с Владимиром Изерским и потенциально как помощник должен был быть Юрий Биньо. И еще были, были переговоры с... Игорем Рахаевым, Игорь Владимирович Рахаев. Мы много времени друг с другом общались на вообще футбольные темы, на по поводу украинского футбола общались, конечно же, по поводу перспектив непосредственно Зирки. Ну, скажем так, в процессе в процессе переговоров мы поняли, что что, наверное, где-то наша философия в отношении футбола и развития клуба где-то она расходится, и поэтому, ну, скажем так, поэтому пожали друг другу руки, сказали спасибо, я, в, я им благодарен за то, что э, они откликнулись на, на мою просьбу о, о об этих переговорах. Но э, выбор был сделан в пользу вот того тренерского штаба, который сейчас находится перед вами. Безусловно... Э, вот основная задача вот всего того, что сейчас происходит, на самом деле, наверное, больше направлена не на первую команду. Конечно, хочется результат получить сразу же, да, вот щелкнул пальцами, сделал какое-то действие, получил результат. Но то что, то, что происходит сейчас, то, что происходит сейчас, оно происходит с первой командой, но направлено совсем на другое, как раз-таки. Вот, у нас у ЗИРКИ пятый год функционирует академия есть есть выпускники этой академии к сожалению вот за все эти предыдущие пять э, лет когда моего президентства при разных тренерах вот у нас э, э, парни вырастали э, неплохие потенциально могли бы быть футболисты понятно что не, не не было такого что по 5 по 10 человек с каждого возраста мы могли бы перевести в первую команду но один один с каждого возраста это уже хорошо и у меня, у меня и есть направленность на то, чтобы работать здесь с кировоградскими детьми, на то, чтобы развивать футбол именно кировоградский. И вот Дарио, поработав э, э, уже э, полтора месяца в Ю-21 и в Ю-19, познакомив, познакомившись с э, выпускниками Академии Зирки, э, вот э, я, я надеюсь, э, я уверен в этом, что он как раз таки будет давать возможность молодым игрокам заигрываться за первую команду и э, ну, возможно кого-то из них мы уже увидим и вот в будущем матче с Черноморцем. Поэтому безусловно время покажет, но он сам молодой человек, президент молодой, и молодые игроки, это мы, мы понимаем о том, что это наше будущее, и это, и это и есть задача, чтобы Кировоградские ребята, пусть даже не Кировоградские, пусть просто украинские, да, чтобы они играли в Украине, чтобы они играли за Зирку, чтобы они играли за другие, за европейские команды. Вот это есть задача, но она, безусловно, не делается за, за один год и даже за три, и, наверное, за пять в том числе.